Всем привет! Вторая серия. Снимаем сегодня потолок. В прошлый раз убирали перестенок. Вот следы от него остались. Сейчас будем снимать вот эти вот глиняные массы. Не знаю, сколько их здесь. Купили 100 мешков. Но, наверное, ЗИЛ надо будет заказывать, чтобы вывести вот это все. Снимать будем. Остается обрешетка. чтобы сделать потолок нормальный из гипса или под натяжной. Будем это убирать лишнее, чтобы не пространство не забирать. делали так капец какой-то частный дом это конструктор целый камаз глины подняли наверх и теперь его снимаем выносим и вывозим Ого, еще, еще и хрен снимешь. Ну такое себе удовольствие. Практически нету удовольствия. Хорошо держится. В некоторых местах сам отошел. В некоторых местах нужно прямо рубить локоть. А что ж так получилось? Мы ж дом не сто лет назад строили. Или тогда у нас интернета не было? У нас тогда денег не было. А интернета тоже не было посмотреть, чем потолок? Или люди... Какой это год? 2008? 2008. 2008. Да. 2008 люди тогда что, по древним технологиям дома строили еще? С глины и веток? Кто как строил. Мы построили так, теперь, вот видите, тренируемся, разбираем. Можно было здесь записку оставить. 2008 года пожелания будущему поколению сейчас бы мы разобрали и прочитали для вас а так сколько у вас слой примерно везде одинаковый сантиметров сколько сантиметров 7 7 10 короче, вот такое. Вот такое мы чудим сейчас. С Сбил какую четвертую часть? Ну, больше, чем четвертая часть. Ну, капец, конечно. Такие бывают, отходят материки. Хороший материк отходит. Убираешь. Да, Хотел захватить побольше для контента. О, сейчас бы держался. Ну, здесь так было вообще. За два клика. О, здесь хорошо кто-то накладывал прямо сантиметров 15, наверное. Осторожно. Самодельная люстра, декор. Делай видеообзор заодно. Света сама делала. Как это называется? Срала мазала. 2008 год выпуска или какого? Ну скучного не было. Видите, это сделано своими руками. Здесь это как называется? Декупаж. Декупаж. Вот видите. Так что видео на память. Не, ну такой вес я считаю, что, блин, правильно делаем. Представляете, какая нагрузка, сколько висит, это просто жопа. И там сверху еще такой слой глины тоже. Зато тепло. Зато тепло, но Надежно. Насколько крыши легче станет, где же потолку делают этот, я не знаю, я просто в шоке. У нас еще улица такая, что шо... фуры скачут зерном туда-сюда. Я вообще удивляюсь, как оно до сих пор вот это все держалось и висело. Такой слой это капец просто. И расстояние, считай такое. И вес какой висит. Это жопа вообще. Осторожно там провода. Сплошная риштовка набита. Чем мы сплошную набивали? Ну не прицеплялось. Дуже густо. Не, сплошную что набивали, видишь? А сплошная. дальше пошли уже. Ну тут вон стыкуются а, стык. А, что там не... Стык и получилось, что сплошная. И здесь набивали гвоздями. И вот опыт, смотрите, что лучше держится. Лучше держится на вот такой без гвоздей риштовки. Ну, когда расстояние есть. Ну, а да. сплошной, даже с гвоздями, отрывается коржами. Здесь грызть прямо нужно сильно лопатой, потому что держится именно за счет того, что туда зашло и застыло. А здесь схватиться не за что, только за гвозди. Но снимать, конечно, сейчас, это жопа просто. Долбишь по гвоздям, но все равно коржами отпадает. То есть лучше держится на вот такой вот рештовке, на которой расстояние, на правильно набитой. Сейчас лупишь, отойди в сторону лупишь и просто в гвозди. Лопата в гвозди упирается, но все равно вот видите, отпадает коржан. Гвозди остаются, а глина отпадает, потому что держаться ей, в общем-то, за гвозди. Не, не очень хорошо. Но и мне не очень хорошо здесь снимать вот это все дело. Из-за гвоздей. И этот гвоздик потом надо будет выпивать, наверное, а, вы, вырывать, да? Да, поймут сюда. Еще кучу гвоздей надо будет повырывать. Короче, вот так. Сколько времени мы уже? Пару часов, наверное. Часа два с половиной, Я ну. Сколько стоит эта работа? Три тысячи? Три тысячи эта работа стоит, решили мы. Одна мужская сила сэкономить. Одна сэкономить. Еще и нам сказали, что пару дней это займет. Я подумал, что пару дней я тут не выдержу вот этого румения и решил сделать сам. Не, ну пару дней это разом с полом, я так сразу. Разом пол с полом. Же. Да, там тоже пол выравнивать надо бы там не совсем Ну А один, значит, день остался, по идее. Да, потерпим. Потерпим один день. А один день вот сами мы сделали. За 3000, поэтому мастер нам еще должен 3000. Ты ему а что гроши дам? Так я в их бригаде или нет? Нет. Ты в себе дома. Понял. Працюй дали. Працюю. Кстати, это же мы сами делали. Может кто-то подумает, что кто-то делал или купили такое. Это мы сами вот это все строили. Риштовку я лично набивал. Гвозди тоже я лично набивал. Ну. Света с тещей мазали, вот этот слой, представляете, камаза. Ну Бесплатно зато. И оказывается, материал. Оказывается, у нас потолки высокие, смотрите. Раньше я головой ну. ходил терся, сейчас я не достаю рукой. Скорее всего, из-за того, что вот этот вес, считайте, на крыше КАМАЗ груженный стоял глиной. Сейчас он уехал. В дом привстал стал выше. Пишите в комментариях, кто там спецы, домашние спецы, такие как мы. Что теперь? Вот это надо будет... Ну, в идеале, конечно, надо набивать USB, чтобы не просыпалось. Без USB можно кинуть просто гипсокартонный потолок? Можно. Ну, чтобы лишних затрат не было. Я думаю, что можно. Конечно, можно. Ну, упадет там пару штук чего-нибудь, будет на гіпсокартоні лежать. Ну так. Да. Потому що 100% майстер прийде і скаже. Так, добре. USB треба набити USB. Все, забити USB, покрасити. А ще кинуть треба цю. Так, не умничить. Утеплитель. Дальше. У нас тепла криша. Це я маркер. Не надо. Утеплитель minvat кинути, набити USB. Хозяин бары Забыть пленкою. Те, что ты хочешь, те тебе и сделают. да. не. Поэтому, я приходит мастер, и после него я беру лопату и сам роблю все. Ну ты молодец, всегда мы сами все делаем. <свист> Дякую за внимание, за увал. Работай дальше. Хорошо. Выключай, пленка В итоге вот такая красота получилась. Это же получается какой стиль. Без ГМО. Натуральный. Древесина и глина, да? Да, да? Цвета тоже в глине и в древесине. Стиль. Стиль пещерной Я женщины. Не вы Почему? Ну потому что. Ты же рабочий класс. Сам Рабочая сам. женщина. Которая, вот видите, помогает. Все вынесла сама практически. Сколько мешков сейчас покажу. Сколько получилось. Где-то ЗИЛ целый надо. Зила два. 52 мешка. Каких два зила? По пол мешка 52? Ну, да. По пол мешка 52 мешка. Вот так. Тут вот куча гвоздей. Еще можно повыдергивать и металлолом сдать. И заработать деньги, да? да. Тоже видите плюс какой огромный. Но дальше будем показывать, что будет происходить. Потолок какой-то будет. Ну прямо капец. Высота стала просто ужасная. Прямо страшно ходить, как в замке каком-то. В древнем, старом замке Высота прямо страшно <свят> и, и, при, и привидения <свят> <вот>. <свят> и, <ты старый. свят> и, и привидения <свят> ходят в... Это ты привидение Кричит <свят> и ты старый, и ты старый А тут на тебе Вот Сколько, капец Просто смотришь и думаешь Там нифига себе Это Вес капец какой Какой капец вес был на потолке а наверху же получается еще такой слой. Или два таких. Наверное, два таких, да, таких слоя глина. Ну, короче, ж там наверху еще. Но без этого никуда, потому что это утеплитель. Утеплять нужно в любом случае, но уже есть современные, конечно, материалы. И глина это просто видите, тяжелый ужас такой и пыльный. Вот, что, что происходит, когда ее снимаешь. Окопные свечи. Полуфабрикаты не залитые заливаем дома совмещаем приятное с полезным и делаем ремонт и помогаем фронту и вот готовые свечи тоже ящик свечи готовые уже скоро поедут на передовую в них нуждаются наши военные поэтому продолжаем подписывайтесь на канал на телеграм канал чат в телеграме там где помогаем армии. Отчет веду, показываю, что приобрел, куда пошло. Все ссылки в описании к видео. Я даже грязно скажу, в кого есть парафин або виск. Будь ласка, присылайте эти штуки. Да, я заливаю из дома. И потом это все едет до хлопцев. Они, до речі, приспособились Що ці свічі ставлять у буржуйки в себе там, де там окопи. Ну я там не була, не знаю, але знаю, що вони так роблять. І потім якийсь тривалий час уже розігріта буржуйка і підтримує ця свічка температуру там цієї буржуйки, Якось так. Вони дуже просять. Тому в кого є можливість нам прислати парафін, ми будемо вдячні. Це Или не для воск. себе, це для хлопців. Воск все для перемоги. Воск тоже я сказала. Парафін, воск. Подписуйтесь на канал. Деякі свічки навіть пахнуть. А, зараз, можуть, і... ну, воском. Ну, но сюди. От коли я розтаплювала віски і прям медом пахли. Це, хто займається медом, свічки. до речі, да, теж підходить, все змішано, все нормально. Ой. Оце тоже То тоже уже это сам сам производственный механизм <с <с для заливки и вот готовы тоже, да, тоже поедут Там скоро ящик. поэтому совмещаем приятное с полезным подписывайтесь на канал всем удачи до следующих видео ну и будем показывать что успеем сделать своими не своими руками